Угу. Масло отсутствует. В общем, начинается у нас рабочий день на вот этой вот саранче. Citroën Berlingo, 10-й год, малый кузов. Вот такая вот арендная машинка. Сегодня работаем на ней. Понемножечку, помаленечку, по копеечке, по зернышку, по семечку. Я на работу. А нам прилетает заказ. 2 грузчика, малый кузов, 3 плитки везти керамогранита. Принимаем. Подача у нас 16 минут. Ехать на Кутузовский. Безнал, 2 грузчика. Все, едем за заказом. Он записывает? А то я не... Фокус на тебе. Доброго времени суток, дорогие друзья. Вы на канале Глазков. С вами снова я, Влад. Сегодня у нас среда. Время 11:40. 11:50 уже даже. Выехали на работу, едем уже на первый заказ. Сегодня работаем мы на Citroën Berlingo 10-го года машинка. Малый кузов, аренда, 1500 в день. Едем зарабатывать. Посмотрим, сколько получится. Пока что у нас что в балансе? Минус 1,5 это аренда, минус 1000 это бензин. И мы начали наш рабочий день. Алло. Алло. Да, здравствуйте, водитель Яндекса. Мы подъехали, на шлагбауме стоим. А вы стоите в В1 или в В2? Двое. А, Б2. В2 открываю. Ага. И тут нам куда? Заезжаем во двор, направо, да? Да, сразу направо. А там как вас найти? А там находится 18-й подъезд. До конца маршрута осталось 100 426В. метров. Поднимайтесь на 4-й этаж. 426. Все, понял, хорошо. Вот такие вот у нас, короче, 3 плитки. Сколько это? 1,60 на 80. Вот вторая и вот третья. Что, 3 плитки загружены к нам в кузов. Закрываю машину. Сейчас с двери уберу эту штуку. Ага. Все, сейчас выезжаем со двора и скажу, сколько ехать. Алло. Ну, шлагбаум. Угу. Просто, чтобы выехать, надо, чтобы заказчик набрал. Спасибо, Яндекс, блядь. Алло. Алло. Да, а мы на шлагбауме Б1 откроете, чтобы выехать? В1? Да, В1. Сейчас. Ага, спасибо. Так, прожимаем тогда, посылка получена. И ехать нам 28 минут. Заказ стоит 1899. Все, выезжаем. А куда нам? По Ленинградке. А, ну мы приедем куда-то вон опять в КФ. Четенько. Выезжаем. Все, разгрузили нас. Нихера себе. 1475 рублей чистыми. Сколько мы ехали? Так. Длительность поездки 29 минут. Все четко. Сейчас выйдем тут с платной парковки и будем ждать новый заказик. А нам прилетает опять 2 грузчика, малый кузов, зеленка. Принимаем. Хоть стоим в кэфе, тут кэф 450 показывает. Поверните направо. Поехали, безнал. Угу. Вот, показывает кэф, но какой-то кэф в последнее время стал совсем конченый. Вот, в последнее время с кэфом какая-то беда постоянно. Он то горит, то не горит вообще. Сейчас вот горит 450 заказов, нету с кэфом. Нам прилетало 3 заказа зеленых, без грузчиков. Мы просто даже их не принимали. Вот, очень-очень странная фигня с кэфом в последнее время. Так и с заказами, сколько? Неделю назад, наверное, было так, что заказов вообще почти нет. Просто их тупую нет. Это все Яндекс конченый. Ну ладно, работаем по нему. Смотрим, что будет. Потому что пока мы до сих пор, напоминаю, в минусе, заработали только 1,5. Грубо говоря, только-только вот отбили аренду. Вот, еще рублик надо для того, чтобы отбить бензин, а потом уже все остальное в карман. Посмотрим, что выйдет. Что у нас одна такая коробка. Компьютер. И еще одна коробка побольше.
Ну, а ту большую просто сейчас вдвоем возьмем. И все, тоже тут идти недалеко. Вот он прям вход. Четенько. Все, откроется? Все, сейчас скажу, сколько ехать. Ехать 43 минуты. Через 200 И по деньгам держитесь 2,285. прямо, а затем Короче, мы как настоящие мужчины все за один раз тащим. Едем на 4-й этаж. Не доехали. Так, ну что, разгрузились. Платное ожидание тоже чуть накапало. 2,324. Далее. Мы не успели еще с офиса уехать. 2 грузчика, малый кузов. Принимаем. Подача 15 минут. Но он за наличку. Поэтому пока неизвестно еще, что будет. Отменят, не отменят. Но все равно нормально. В смысле? Из вашего качества никто не перезвонил, так что отмените заказ. И летом идите все дружно. Так вы же заказали, а не я. Заказ доставки. Что? Так вы же сделали заказ. Я сделала заказ. На определенное хотела сделать заказ, время и место. А чего орете, Дату. девушка? Я не ору пока еще. Так я слышу. Мне ваши сотрудники сказали, я 25 минут это сделала. Мне ваши сотрудники сказали, что они сейчас со мной свяжутся. Я говорю, у меня нету ни на шлагбаумах, ни на квартирах, нигде, ни по первому, ни по второму адресу. Он все откроет. На каком вы втором шлагбауме стоите? Да, понятия не имею. Адрес указан, шлагбаум тут перед адресом есть. Ну, адрес указан. Если у вас в вашем приложении, у которого меня нет, мне нужно было написать какой-то там отказ или еще какую-то фигню. Понимаете, у меня нет этого приложения, оно мне не надо. Я пользуюсь этим один раз в миллиард лет. Все, ладно. Соответственно, автоответчик тут же сделал заказ, что я мгновенно должна метнуться к квартире и вам все открыть. Хотя на сайте можно было выбрать дату, время, когда мне это удобно. Ну ладно. А на телефоне этого нету. Вот сами позвоните в это ваше свое качество. Потому что я дозвонилась по этому же номеру телефона. Мне сказали, что это относительно такси. Мы сейчас передадим в отдел качества, и вам через 10 минут перезвонят. Прошло уже после этого звонка уже 25 минут. Никто из этого приложения мне не посчитал нужным позвонить. Поэтому можете оставить отзыв о этом приложении самостоятельно. Оно у вас есть. У меня его нету и скачивать я не собираюсь. Ну и ладно. Большое до свидания. Счастливо. Все, я просто дождался, чтобы она выговорилась. Ладно, будем писать поддержку, заказ за наличку. Че, может, промокод дадут, дай бог. Здрасте, девушка, а приехали на заказ на адрес. Вот набрали заказчику, она на нас наорала, сказала, я ничего не заказывал, что вы мне названиваете, идите нахер. Что нам делать? Николай, я вижу, вы грузовой, вам нужно в чат, если обратиться в поддержке, там уже коллеги вам помогут, а сейчас я вас перейду на нашу систему подсказок. Короче, в чат надо писать, вам звонить бесполезно, да? Да. Все. Да, все верно, в чат поддержки. Понял. Ладно, давайте, хорошо. Переложили. Ну, говоришь, и бесполезно звонить, он говорит, да, ладно, будем писать. Ну, в общем, вот, у нас просто отменили заказ, и все. Никакой компенсации, сейчас посмотрим, что еще ответили. Чат. Ага, заебись. Баллы не спишутся, но за то, что мы сюда ехали 15 минут, тоже ничего не получим. Отлично. Продолжаем ждать. На балансе у нас тем временем 3,139. Это получается на 640 рублей мы уже в плюсе. 1,5 аренда, 1000 бенз. Все, работаем. Время 3 часа ровно. Ебать, 500 рублей коэффициент. Слюберец, принимаем. Ёб твою мать, 36 минут подачи. Бля, он у нас за наличку. Ну, короче, его, скорее всего, отменят. Первый раз за день коэффициент увидели. Просто первый раз. До этого, я не знаю, но... Он говорит, что есть, но коэффициента по факту нету, блядь. В общем, приехали на разборку. 2 фары загрузили нам.
И, собственно... Блять. И, собственно говоря, все. Сейчас глянем, сколько ехать нам на тот адрес. Прожимаем, посылка получена. Ехать нам час, кстати, нормально, час 5 минут, 50 километров. Поехали. Ну, оплата, понятное дело, не показана, потому что наличка. Интересно, кстати, сколько сюда мы ехали? 40 минут. 4 ровно пришел заказ, за 40 минут сюда доехали. Сейчас будем туда ехать. Ну, грубо говоря, 2 часа уйдет на заказ. Посмотрим, что будет. Сейчас мы выбираемся отсюда с разборочки и... Интересно, блять, на что это фары? Ладно, едем. Твои фары. Ну, можно перевод. Так, 2267 нам перевели. Вот заказ 2267. Сколько? 1700 чистыми. Ехали мы час 17 плюс 40 минут подача. Ну, в общем, 2 часа ушло. 1700 заработали. В общем, пока что промежуточный итог у нас вот такой вот. 3 заказа, 4844 мы заработали. В общем, а сейчас нам набрал наш постоянник. Едем в сторону Озерной, с Химок выезжаем. Вот, отвезем его заказик. Там надо будет с Озерной отвезти на 33-й километр МКАДа или 32-й. Вот, по деньгам на 2500 договорились. Я посмотрел, там ехать час примерно. Нам сейчас ехать час до него и около часа от него до второй точки. И все. Вот, и после этого, я не знаю, посмотрим, либо по Яндексу, либо у нас еще, может быть, еще один будет также постоянник. Вот, но я подсниму сегодня, в этот раз подсниму вообще и постоянников, и все, что можно. Вот, а пока продолжаем толкаться туда, в сторону Озерной. Приехали к нашему постояннику. Сейчас вот нам 4 колеса надо забрать и на автобус отвезти. Ну вот, сейчас загрузимся, покажу, что загрузили, сколько ехать. Ну, а по деньгам я говорил, там уже 2500 выходит. В общем, вот мы загрузили 4 колеса огромных таких и 2 коробочки. Все, везем их на автобус. Сколько нам ехать, показывает навигатор. 38 минут. По цене за эту доставку нам заплатят 2500. Супер, супер. Это, напоминаю, у нас именно частник. Частник, постоянник, я не знаю, как угодно называете, но вот так вот. Очень, на самом деле, прикольно такими людьми обзаводиться. Мы просто работаем втроем. Я, брат, друг. Вот, и мы время от времени друг другу так вот передаем постоянников. И прикольно. Что? Вон наш автобус стоит. Колеса разгрузили. 2500 получили. Сейчас. Все четко, пусто. Сейчас едем в Московскую область. Едем в Московскую область. Товарищ попросил привезти ему мотоцикл с Москвы. Ой, с области в Москву. Тоже за денежку. Договорились так, чисто по-свойски за 2500. Опять у нас такая фикс-то на 2500. Едем сейчас туда, в Голицыно. Забираем мотик и везем на метро Молодежное. Все, сейчас покажу вам там что, как. Ну, предварительно у нас уже получается... Сколько у нас по Яндексу? 4800 по Яндексу. 2500 час частник. Ну и, грубо говоря, 2500 сейчас еще будет. Вот, едем дальше. Все, друзья, загрузились мы. Вот он, мотик у нас стоит. Кстати, вот так вот между сидушками поставили колесо нормально, он даже не болтается. Мы его не привязывали, если что, никуда и ни зачем. Вот. Ехать нам до Москвы час по деньгам. Ну, как я и говорил, то, что другу везем 2500. Все, летим. Получается, наш крайний заказ на сегодня. Ну что, друзья, вот и подошел к концу наш рабочий день. Время сейчас 23:22. Что у нас по итогу? По итогу пробег 330 километров. Заработали по Яндексу. Вот сумма. Сейчас. 4800. Это у нас именно по Яндексу. Плюс 2 частника. По 2500 каждый. 200 рублей на чай. Итого 10 тысяч сегодня у нас вышло.
Нормально, работаем мы с 11, во сколько, 11:20, 11:30, что-то такое, вышли. Вот. Вот так вот получилось заработать. Не забывайте, то, что мы работали на арендованной машине. Это у нас Citroёn Berlingo, 1500 рублей в сутки. На бенз сколько мы потратили? Ну тоже 1,5 где-то, плюс-минус, я думаю, да? Где-то так. Ну вот, да, и на бенз еще 1,5. Короче, 7000 чистых у нас за сегодня есть. Все, друзья, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, не забывайте подписываться. И до новых встреч. Я приду, но там дорога дальняя.